Классный столик, да при этом он еще очень универсальный. Здесь по центру есть крышка и есть дополнительно стекло. Ставим стекло, открываем крышку, то получаем газовый камин. Да, он на обычном газовом оборудовании. Здесь внутри есть вулканический камень, который в вечернее время, особенно в прохладные вечера, набирает тепло и является вашим обогревателем. Одним движением руки открываем газ, нажимаем пьезоэлемент, оп, и все загорелось.